Вот это новогоднее обновление. Окей. Я уже в него играл несколько раз. Мне понравилось. Ну, халява. В принципе, вообще, ну, вот карта здесь такая вот прикольная. Мне нравится, могу честно сказать. По сравнению с этим хэллоуинским обновлением, вот это прям имба ивент. Там вообще неинтересно было даже. Там вообще просто делать даже нечего было. Ну, мне Хэллоуин мне вообще не зашло. У меня еще эту штуку отобрали. Ладно. Да, с кайфом. Боже, дизайнс вообще нифигово играть вообще. Нам надо, ну, подарки собирать. Вот. Нормально. Вот это прям очень прикольно сделали. Что можно сквозь карту вообще бегать здесь. Мне нравится, реально. Сейчас лису какую-нибудь хочу убить. Где она у меня сейчас должна быть? Ну, под елку спрячусь где-нибудь. Все, пошли. Давай, иди сюда. Где все? Ну, тварь. Чего мне вообще так лагает? Я просто ненавижу этот телефон, честное слово. Скорее бы мне уже новый подарили. А не эту лагучий тапок этот. Ненавижу его. Ну, в принципе, здесь такой режим, короче, где ты должен бегать подарки. Потом, когда собрал подарки, у тебя есть типа ножик. Это леденец, как в обновлении. Ход Винтер-партии. Такой вот леденец, ты можешь этих риск убивать. Еще подарки надо собирать. Чем больше собираешь, тем ты крутой, короче. Такая вот тема. Мега Белл. Ну что, Парант, иди сюда. Да боже, ну как с этим леденцом вообще играть? Да, ну ладно. Все, давайте пока. В принципе, это было обжор новогоднего режима. Не самых крутых, конечно, но, в принципе, нормально.